Вячеслав Золотов. Я преподаватель. Получается, 10 января этого года по дороге на работу оступился, сломал лодыжку. Ну, это, конечно, боль мучительная. Еще месяц не прошло. Я вот пил, получается, вот этот продукт Акселят 8. Ночные, да? Ночные. Ну, у меня быстро прошли отеки. Затем, ну и кость даже сами врачи удивляются, срослась. Ну и месяц еще не прошел, я наступаю свободно. Затем вот употребляю вот этот продукт, Хайдрин. Все, с водичкой запивал. И вот лет 8. Я употребляю, если честно сказать, не постоянно, но эффект очень хороший. Да, и тем более при моем весе 113 килограмм несколько лет назад, совсем недавно, я долго мучился с сожалением. Ну, и одышка, храп. Ну вот за короткий срок, можно сказать, сколько? Ну, 4 года, да? 4 месяца. 4 месяца. Да, все это. 4 месяца. За 4 месяца сбросил вес. Сейчас 74 килограмма. О, Классно. 74. Классный результат. Скучаю по животу. По суставам тоже классный Да, результат. и передвигаюсь очень хорошо. Храп исчез. Сплю хорошо. снимки. Когда вот рентген снимки сделали после травмы? Ну, сразу же просто. Нет, конечно. контрольный. Контрольный где-то через неделю-две. Неделю. То есть консолидация очень быстрая. Да, врач-травматолог тоже удивляется, правда, он отругал меня за то, что я гипс быстро снял. Ну, вот. Перелом, растяжение. Ну, вот такой результат. И совсем без медикаментов? Совсем без медикаментов. Отеки прошли у меня сразу же почти на следующий день. Я свободно уже чувствовал себя хорошо. Супер, классно. Вот такие результаты. Благодаря этому продукту. И еще Что делает клеточное питание, друзья?